прошу руководителя жеков. Сегодня есть острая необходимость посоветоваться, обменяться мнениями и провести обсуждение по, с точки зрения управления ЖКХ и инициативы ЖЭКов, рассмотрение экономически обоснованных тарифов на содержание домов и Давайте формат нашей работы. Неделя и месяц очень такой насыщенный. Сессия да, неделя вот, консессионная. Пленарное заседание и проведение комиссии, поэтому огромная просьба организована и конструкция. Предлагаем такую, такой формат работы. Значит, предоставляем слово Ершову Сергею Антоновичу. И кто, кто еще выступает? — Дополняю информацию Жеки, Владимир Николаевич курирует всю работу по комментариям расчетов. Я бы, по-прежнему, предлагал проект по приведению тарифов в экономическо-обоснованное состояние. Нет, нет возражений. Спасибо, Сергей Анатольевич. я хочу сказать, что немножко он, почему меняем тарифы. Я думаю, что это и так всем ясно, но если это цифра, наверное, вы должны что... разрешить. Сергей Иванович, да. я вынужден вас перейти. Вы, пожалуйста, в своей терминологии пользуйтесь очень осторожно формальными фразами. Меняем, еще ничего никто не, не меняет. Мы предлагаем... Ну, всем все ясно, Раз... тоже еще не всем все ясно. На рассмотрение тарифов. Сергей нам настолько, честно, такое тяжелое время, у меня даже Найдется время для иронии, для, вот для общения. Да. У вас я точно не сомневаюсь. Значит, я хочу подчеркнуть, ну, хотелось бы объективно обменяться мнениями, причем грамотно и профессионально. Хочу подчеркнуть то, что тарифы по процедуре ⁇ это прелегатива исполнительного комитета. Поэтому тут как раз разговор о том, чтобы мы друг друга услышали, понимали, о чем идет разговор. И, в принципе, обменялись мнениями и предложениями, как вы дальше. Договорились. Прошу серьезно. Коммунальная предприятие компания» создана год назад, чуть больше года назад, и за год работы может подвести итог использования тарифа, который утверждался в мае 2009 года. Результат работы за год полтора миллиона мы имеем минусов, которые надо где-то найти, чтобы дальше продолжать свою деятельность. Поэтому э -э здесь присутствуют руководители всех коммунальных предприятий, которые являются исполнителями услуг. Э -э Жилого управляющей компании проверяет качество этой работы и количество выплат. На сегодняшний день все они нас информирует о том, что сложилась очень критическая ситуация с финансированием работ, которые они обязаны проводить. Количество людей, которые они сегодня содержат в штате, в два раза ниже, чем то, которое планировалось, что он будет в 2009 году. Причина одна. Рассчитывали тариф при 630 гривнях минимальной заработной платы, которая в регламентируется. Сегодня на 1 апреля 1098 гривен. Законодательство трудовой не позволяет платить зарплату в таком виде, в каком она у нас была 20 задекларирована в 2009 году. Поэтому жители вынуждены сокращать численность, но сокращать можно до определенного момента, когда еще хоть какой-то разумный объем работы можно наполнить этой численностью. Ну, допустим, чисто я слова говорить. Сегодня в мире 258 человек, 27 наличии, которые выполняют ту работу, которую эти 58 делали и, в общем-то, и продолжают сегодня делать. Наверное, с тем, же численность что вот такая ниже плана. Еще и зарплата все равно ниже, чем то, что требует законодательство, если за узел мы его угодно не выплачиваем. Это с одной стороны. И с другой стороны, приходится этим же жекам, этим исполнителям услуг. Все работы, которые связаны с материальным, затраты материальных ресурсов, сводить на ней. Планировалось, что в затратах, которые будут связаны с выполнением строительных и ремонтных работ, заработная плата будет составлять какую долю, а материалы какую. Вот на сегодняшний день у нас вынуждены были ЖЭКи отказаться полностью от производства работ по ремонту микрорайона То же самое с водосетью и теплосетью. Есть две статьи, которые, в принципе, связаны с ремонтными работами. Это обслуживание техническое и поточный ремонт. Дошло от до того, что за прошлый месяц теплосеть отчиталась о выполнении ремонтных работ на микрорайоне с суммой на материальные расходы 1400 гривен. Все остальное это оглядовые работы по содержанию, по обеспечению бесперебойной работы того, что есть. Если и дальше будем продолжать эксплуатировать, то наряду с хорошей работой наглядовой обновление нулевое того материального ресурса, который мы имеем на сегодняшний день. В виде труб, вентилей и получении инфраструктуры. Поэтому вынуждены были, используя законодательство, в 2011 году 898 постановлением Кабинета Министра Украины был разработан новый порядок формирования тарифа для содержания, для оказания коммунальных услуг. Этим постановлением регламентируется 5 видов тарифов, в том числе и тот тариф, который мы сегодня с вами обсуждаем. На послуги есть будинки в порутах территорий. Используя его, мы сформировали этот тариф и разместили его проект. Этого тарифа разместили на сайте городского, городского комитета. Если проанализировать составляющие этого тарифа, то мы увидим, что э, по количеству статей и наименований услуг, которые мы собираемся оказывать, планируем оказывать населению, количество их не изменилось. А по содержанию изменилась только а, там, одна статья вообще исчезла, а вторая, ну, Значит, э, у, нас, у нас в новом перечне не будет э, статьи утримания диспетчерских систем», а вместо нее э, написали статью такую, как, э, «Уборка критических этажей и подвод. И Все остальные статьи были не в старом тарифе, только э, по некоторым из них так, уточнено, уточнено название статьи, вот, оно это уточнение сделано в соответствии с тем, как оно сформулировано в новом постановлении, в постановлении. Все статьи расходные э, сформированы на основании, основании формулы расчета. Эти формулы расчета не изменились с 2009 -го года. В основе лежит расчет заработной платы, обслуживающего персонала, плюс начисление на заработную плату, плюс, плюс минимальные расходы на материальное обеспечение этих исполнителей, накладные расходы, ну и так далее. Приводенковые территории, если проанализировать, то на сегодняшний день уточнена площадь уборки продамовых территорий, уточнена площадь тому, э возле которых мы производим эту уборку территории. В целом площадь домов уменьшилась на 20 тысяч. Площадь э, уборки осталась примерно на том же самом уровне. 520 тысяч квадратных метров уборки заложено в расчет, в высоты э, содержания нашего территории. Заработная плата посчитана за счет того, что каждый дворник должен убирать 4500 квадратных метров в месяц делится площадь, примерно площадь уборки на этот, на эту, на этот, получаем количество дворников, которые должны убирать эту территорию. 116 человек планируется, что будет у вас работать. Заработная плата их считается просто. 1098 гривен и два коэффициента образовывают годы. 1,2, 1,2. 36,7% 36, это начисление на заработную плату. 96,90 годовых затрат материальных для содержания от народника в виду, что он должен других иногда покупать себе рукавицы. Выку иметь как минимум материальная составляющая оставлена на уровне 2009 года. Мы понимаем, что это мало. Но когда все сложили, пришлось так и оставить. Наклонные расходы сформированы на уровне 56,9 по такой же формуле у нас сформирован показатель, как формирование э, подвала электрических полотов. Там также фигурирует 4500 квадратных метров. Ну, только с учетом того, что каждый подвал должен убраться Хорошо. не больше двух раз в а год. Хотя, хотя бы два раза в году каждый подвал убрать. На эту статью мы собираемся потратить 14 тысяч гривен в месяц. Похожая, похожая формула расчета и для обслуживания вентиляционных каналов. Есть количество каналов. У нас это 38 тысяч 26. Положено 5000 каналов в месяц. Одному печнику обслуживать. Все, будет обслуживать наши каналы 8 человек. минимальная зарплата доплатная ПАП расчисляется как 1098 умноженная на 1,2, на 1,25 и 1,2. А так требует голосовая работа для этой категории специалистов. Материальные затраты на одного личника 12 гривен в году. То есть фактически там кроме рукавиц ему ничего еще материальных затрат не планируем. Самой крупной статьей является все-таки уборка по домовой территории, из этих перечисленных, которые потом по э, величине техническое обслуживание внутридомовых систем горячего, холодного расслабления и э, ремневой канализации. Расчет численности обслуживающего персонала по такой же формуле. Здесь как, есть, э, нормативы, как? которые были в 2009 году, а мы использовали и в этом году. То есть, как рассчитывали количество сантехников для холодной воды. В зависимости от категории оснащенности наших домов используются коэффициенты 265 квартир на одного сантехника, 285 и 310. 310 это многоэтажное жилье, пятиэтажное, девятиэтажное, где все есть, все приборы есть. 285 так, это дома без ванн то есть с, само с, то с минимальными там с Но это при меньше пяти этажей. А 200, 65, это дома, и количество работников по обслуживанию тепловых труб. У нас больше горячего расположения нет, есть только подача тепла. Значит, эти обслуживают Здесь количество квадратных метров, загальное количество жилых квартир, делится на три коэффициента в зависимости от этажности дома Многоэтажные дома 35 600, Квадратных метров на одного сантехника э, Минимальная этажность 27 900 квадратных метров на одного сантехника. Таким образом рассчитывается численность сантехника. И э, еще количество сантехников по холодной воде мы разделили между э, водосерью и нашими жертвами. Водосеки отдали 80% сантехников, 20% этих сантехников оставили. Жекам, для того, чтобы они могли обслуживать Заработная плата считается, этих работников считается, как 1098 гривен можно на 1,2 и на 1,25. Так нормативно сформировал. И на каждого сантехника заложили 333 гривни. Те, которые были в 2009 году, это минимальное оснащение этих сантехников. Если 333 разделить на 12, то получается... В прошлом году вот, по этой же формуле рассчитывался и э, ремонт поточный. Именно по этой формуле. Новое постановление изменило порядок расчета поточного ремонта и увязало его с более, так тем, что на самом деле происходит. Делалась дефектная ведомость в конце прошлого года осенью зимой, в начале зимы на каждый дом, который мы имеем на микрорайоне или городе. Под дефектную ведомость осмечивались все объемы работ, которые набирались на каждом доме. Таким образом, сформировалось метр текущего ремонта, всех текущих ремонтов конкретного дома с учетом 150-го постановления, которое регламентирует величину этих текущих ремонтов. Потому что ремонтных работ можно было бы гораздо больше, чем мы записали в эти дефектные ремонты. И более 10% в основном такой ограничитель Это получилось у нас самая крупная статья расходов. Она сегодня равна, равняется порядка 9,5 миллионов по году, которые запланированы на, на, ремонтные цели. Ну, из крупных статей по поточному ремонту можно назвать, что запланировали мы 6 тысяч квадратных метров ремонта крови и в эту смету. Для примера скажу, что в прошлом году не больше двух тысяч, перед этим год был четыре тысячи, так и цифры видел в отчетности. Поэтому цифра серьезная, если нам удастся, ну, уже, уже полгода мы потеряли в этом году, в 2012 году. До конца года, ну, рассчитывать на то, что мы получим эти деньги, конечно, хотелось бы, но маловероятно, потому что опыт вот, вот, Алькова показал, что в сведении нового тарифа получаем не приток при торг, денег дополнительных, а наоборот уменьшение поступления. На 2-3 месяца затягивается период адаптации к новому тарифу. Поэтому в об этом году сложно говорить о том, выполнены ли все объемы, но э, построить такое, сделать 6 тысяч квадратных метров кровли, отремонтировать полтора километра холодных труб, 2 километра горячих труб на, на, на отопление. И 740 примерно э, заборная, э, единиц запорной арматуры. Это позволяет и по е постановление, и вот этот тариф, который мы вам выдали для обсуждения. Из тех статей, которые, э, ну, большого понимания не требуют, но э, они были в прошлом тарифе, это дератизация, дезинсекция. Эти работы вот, выполняются силами работников санстанции, если в ЖЭКе эту работу планируют, то они согласуют эту деятельность с Она назвала цену РУП-29 за дезинфекцию и РУП-49 за одну терапевтизацию на квадратный метр. Вот, исходя из этой цены сформирован этот, этот э, вид тарифа. Посыпание территории, предназначенной для дохода. В прошлом году он назывался по-другому, там просто э, была закупка Противожелезный сумиши, ну, в принципе, сформирован точно так, как и в 2009 году. То есть рассчитано, что один дворник должен, может, по крайней мере, не больше трех кубов разбросать за этот сезон. Поэтому на каждого бортника планируется закупить, да, как и в 2009 году три куба песка. Цена 280 гривен на один куб заложена, исходя из этого сформирована, так кстати. Есть две статьи, которые связаны с тем, что мы осуществляем электрообеспечение централизованное. Это, это освещение без загального користувания и электрообеспечение лифтов. Проанализировал показатели, которые мы имели в старом тарифе и фактически выполнение этой статьи мы пришли к выводу, что надо уменьшать эти показатели. На 7%, на 7 уменьшили расходы по освещению без загального користувания имеется в виду на 7%, 7 это, это, фактические это фактически показания электросчетчика. То есть использовали не показания электросчетчика, которые у нас есть фактически, и заложили в расчет этого тарифа. То же самое и по обеспечению листов. Ну, между листами и освещением лестничных клеток есть прямая связь, поскольку один счетчик считает эти показатели. И, условно, работниками бюджета с помощью работников другого хозяйства посчитан mm -hmm. коэффициент перераспределения между двумя этими статьями. Mm -hmm. На 15% уменьшены работники лифтов и на 7% освещение без загадного mm -hmm. Ну, также я не сказал о том, что и дератизация, и дезинсекция, количество э, расходной статистики уменьшены. Ну, и там фактичного выполнения за прошлые годы, немножко уменьшилось. диспетчерская служба. И возвращаясь к ней, значит, одна копейка, 161 копейки было заложено в старом тарифе, 15 тысяч гривен. почему, мы отказались от э, наличия в новом статье этой, этого номинала? Ну, во-первых, оно в 898 постановлении сформулировано как утримание диспетчерских систем. Можно констатировать, что систем у нас как таковых нет потому что лифтовая хозяйство, которое имело связь с этим диспетчерским пунктом, ну, разорено, и такой связи нет. У нас есть в наличии 5 диспетчеров, которые мы держим в центральном офисе на Микрорайоне, в доме 17, круглосуточно, и 5 лифтеров, которые обслуживают здесь центральную часть города. Таким образом мы решаем вопрос вызволения тех, кто там застревает в но назвать это утриманием диспетчерских систем мы не можем. И оправдать перед любым поведающим тоже не в состоянии. Поэтому в новом тарифе мы не эту статью. Хотя эти люди в штате остаются и будут продолжать работать. Пять инструментов они у нас задействовали, Вот тут есть статья содержания арестового хозяйства. Частично эту работу делает большая часть. Делает Харьков лифт. Значит, у нас с ними договор был поставлен на 266 гривен без НДС. Сегодня они прислали, не сегодня, а в конце года они прислали письмо, что готовы обслуживать наше лифтовое хозяйство по цене 604 гривны за один лифт. Ну, после переговора удалось остановиться на цене 390 гривен без НДС. Так они и заложены расчет этого составляющей так. Ну, если коротко говорить, то на этом я, пожалуй, остановлюсь и буду отвечать на ваши вопросы.